С головой было труднее. Но тут помог алкоголь. Ежедневный трехкратный прием алкоголя, и ты очищаешь свою башку от ненужных знаний и мыслей. Первый год я с трудом забывал все, что усвоил после академии. Но тем пошло легче. За месяц я забыл колледж, за неделю гимназию. Философию забыл не то за день, не то за три, сейчас уже не помню. Историю сутки, потом эту, как ее, господи. Ну, в общем, ее-то я забыл почти без напряжения часа за два.